Привет, дорогие подписчики! Я сейчас нахожусь на Бердском водопаде в Новосибирской области. Вот такое у нас красивое место в Сибири. Вот, и поэтому моя мама. И вот такая у нас красивая здесь места. Так что приезжайте на Бердские водопады. Потом следующая остановка Бердские скалы. И мы, в принципе, идем дальше.